Здравствуйте! Сегодня я расскажу, как создавать задания, для чего они, ну и так далее. Нажимаете на управление рекламой. Попадаете, допустим, вот мои оплачиваемые задания. Если хотите добавить какое-то задание, вот, нажимаете разместить его. Выбираем заголовок, категорию, описание задания и так далее. Сейчас я вам покажу, как это будет, допустим, выглядеть на моих заданиях. Выберем, допустим, вот популярное, которое много просмотров. Вот я создавал задание. Выбрал заголовок, клики на YouTube. Ставил перейти по ссылке, свою ссылочку на мой YouTube, на мое видео, которое я хочу, чтобы просматривали. Вот и написал. Нажми лайк, по желанию комментарий и так далее. И что человек должен подать в отчет. Название видео, ролика, которые просмотрели. Логин в YouTube. Установил вознаграждение. Вот это стоимость выполнения, которая будет полностью высчитываться с вас. А это будет та, которая будет идти уже тому, кто сделал это задание. Максимальный срок, отведенный на выполнение задания, можно выставить. Можно выставить с интервалом или без, но это не обязательно. Самое обязательное это вот это и вот. Категорию задания можно еще выбрать вначале. После того, как все сделали, все выбрали, нажимаете «Я согласен» и сохраняете. После того, как оно сохранится, у вас здесь появится нажать на обработку. Когда нажмете, задание ваше пройдет проверочку, и у вас появится вот красненькая, допустим, так, пополнить. Чтобы пополнить, нажимаете, указываете сумму, которую вам надо, допустим, 5 рублей минимальная. Нажали и перейти к оплате. Вот, если у вас есть денежка на вашем счету, можете из средств на балансе. Также можно из рекламного бюджета, WebMoney, или которые у вас есть, счет, на котором у вас деньги. Так, с этим разобрались. Для чего же вообще нужна реклама? Реклама нужна для привлечения таких же рефералов, как в принципе я, вы и остальные. Вот, допустим, у меня на данный момент я сейчас играю вот ферма соседи, хорошая, в принципе, хорошая игра. Нудноватая, конечно, но тем не менее деньги она приносит, хоть какие-то, но приносит. Правда, нужно и вложиться. И самое, что мне еще понравилось в интернете, это сейчас я вам найду. Вот. Если захотите, можете, в принципе, перейти по моей ссылке, нажав, скопировал мой
ID, нажав на выполнение задания, по номеру рекламодателя вставить мою ID, и вы найдете все вот эти мои задания, которые у меня в принципе есть. Оно у меня здесь должно быть. Мало того, что вы, если понравится, вы останетесь и будете так же привлекать, как и я, людей, еще и заработаете денежку. У меня есть также бонусы моим рефералам. Так что если будете выполнять, допустим, по 100 действий, 100 кликов, 100 видео, точнее 100 заданий за день, ну или меньше там, каждый вечер будете присылать мне, я вам буду оплачивать бонусные задания. Вот, зарабатывай в игре. Почему-то никто не хочет, никто не делает, не знаю, может у кого-то лучшие доходы. Вот. Копируйте мою ссылочку, вставляете. Ну и переходите, тут регистрация быстрая, email и пароль. Больше тут ничего не надо, в принципе. Так, что вам еще рассказать из рекламы? Самая основная, в принципе, вот, это выполнение заданий и контекстная реклама. Тут так же само можно будет. Даже легче. Заголовок, краткое описание вводите. Спектр показа рекламы. Свою ссылку, которую вы хотите прорекламировать, на которой вы сидите и хотите, чтобы вам было больше рефералов. Соглашаетесь, сохраняете, потом проверяется оно так же само, все как и в принципе с заданиями. Есть моя статистическая ссылка в каталоге. Тоже хорошая вещь, но дороговатая. 25 рублей в сутки. Но она, по-моему, более действенная. Может, так совпало или не знаю. Когда я вот прорекламировал свою ссылку, вот эту здесь, пришло за сутки 2 реферала. Это, в принципе, мало. Но зато пришло 2 реферала, которые потом в последующем тоже пополняли денежку. Соответственно, мне тоже процент от них был. Ну и они в накладе не остались. Ну вот, в принципе, и все. Дорогие друзья, будем закругляться. Всем спасибо за внимание. Просматривайте еще остальные видео на моем ютубе. Они тоже, в принципе, интересные, поучительные. Я думаю, вам понравится. Спасибо за внимание. До свидания.